Привет, мои друзья! Я сегодня гуляю в Сопоте и решила записать вам еще небольшой ролик, поговорить с вами о сложностях адаптации в эмиграции. И вот в этот прекрасный момент вышло солнце, и можно классно, позитивно поговорить на эту душещипательную тему. Что бы я хотела сказать сначала? Конечно, все переехавшие, как я уже заметила, делятся на несколько типов. Я отношусь к первому, наверное, самому простому типу. Тех, кто переехать хотел, переехал, и теперь во всем этом ищет положительные моменты. Ну, то есть, так как я переехала, приняла сама решение, я, естественно, сама и мой мозг, мое состояние делает все, чтобы во всем искать положительные качества. Ну, и это, в принципе, неплохо. Есть люди, которые переезжать не хотели. Ну, это, наверное, касается белорусов и украинцев, естественно, которые переезжать не хотели, им пришлось. Они не хотели в Гданьск, они не хотели в Польшу, они не хотели на море. И, конечно, им намного сложнее это все дается, и они ищут в этом минусы. И насколько это все сложно и тяжело, насколько сложно найти здесь какое-то общение, вот об этом мы с вами сегодня и поговорим. А вот я вам сейчас покажу, как выглядит Балтийское море иногда. Ну, это ужас. Вот это я, конечно, терпеть не могу. Кстати, вот когда мы только приехали, и в одни из первых дней приехали в Сопот, и я увидела вот это, и вот в это заходили еще люди, я подумала, о боже. Вот. Но сейчас, конечно, я уже знаю места, где этого нет. И это, слава богу, не постоянно, но вот так. Давайте я начну с себя. Что я могу сказать о себе? Мой случай, наверное, самый легкий, потому что я переезжать хотела. У меня работа, на которой я встречаю огромное количество русскоговорящих людей. Сейчас мы организуем различные мероприятия, вечеринки. Я как-то скооперировала девчонок, некоторые между собой даже подружились. Вот даже сегодня мы идем в бар и на дискотеку, не поверите. Ждем нашу подружку Инну, когда она придет, и будем ее поздравлять. Нам пасує так. Или 20 разів. Сюда встречу, вот там. Потом зимы, да. Ой, это как после. Ура, ура! Ура! Инна, это еще не все. Родион тебе специально сделал, вот я не знаю, почему это, но это для себя. Он сказал, ты поймешь. С монстром, понятно? Ну, я даже не знаю, почему. Я говорю, может быть, цветочек, а он говорит, нет. Ну, вот так. Не надо плакать. Инна, сколько тебе лет исполнилось? 64. То есть у меня проблем нет, но я знаю очень много людей, у которых эти проблемы есть. И что с ними делать, и как быть, когда ты приехал, когда ты в другой стране и чувствуешь себя одиноко. Конечно, есть ситуации такие, когда на самом деле человеку не справиться самому. Даже знаю девчонок, которые приходят ко мне краситься, и я понимаю, что им надо работать с психологом, потому что это
очень такие сложные моменты, которые сам с собой ты проработать не можешь. То есть эта ситуация бывает настолько сложна, что человек не может даже пойти на море. Для него это сложно. То есть он полностью не адаптируется, он ни с кем не хочет общаться. То есть такие истории тоже бывают, да. Вот. Но опять же повторюсь, что у меня все намного проще. Я приехала в Гданьск, я хотела переехать. Мой мозг видит только какие-то положительные моменты. Но я, в принципе, всегда была позитивным человеком, поэтому не знаю, когда это поменяется, но это не меняется. Но опять же, есть люди, которым вроде бы как здесь и нравится, но они переезжать не хотели. И для них это очень сильный стресс, очень большая проблема в общении, очень большая проблема с кем-то здесь начать общаться и начать радоваться, потому что они уехали из своих домов, уехали из привычной какой-то жизни в новую, которую они не ждали. Это я ждала навстречу приключениям, как всегда. Вот, но так не у всех. Очень часто ко мне, на самом деле, приходят девушки, которые, увидев меня, они просто там... Сколько у меня длится окрашивание? Там 5 часов, например, она у меня сидит, или 6. Они разговаривают без остановки. То есть это связано с тем, что человек не общается вообще. Не знаю, как с этим бороться. Конечно, очень часто все эти проблемы какие-то у нас в голове, потому что даже вот у меня была вечеринка, первая, которую я организовывала со своими девчонками, с клиентками. И пришла девушка, сказала, что у нее нет друзей, она там давно уже живет в Гданьске, друзей у нее нету никаких. Но она приехала, она тоже особо ни с кем не общалась. И как бы проблема в этом, что человек даже вроде как что-то пытается, но все равно все не то. Возможно, там мы ей не понравились, что она сидела, молчала, и потом раньше всех уехала, да. То есть, может быть, с нами было ей некомфортно, я не знаю. Но понятно, что чтобы что-то получалось, нужно какие-то шаги все равно предпринимать. То есть даже так, если уж рассуждать, даже у меня, у суперобщительного человека, у которого каждый день там новые клиенты, получается новое общение, только сейчас, спустя уже 2 года, вырисовывается круг общения, который мне очень приятен. Людей, которых я могу назвать своими подругами. Спустя 2 года. Это учитывая, что я реально общаюсь постоянно. Каждый день с кем-то у меня там 1, 2, 5, 10 красятся у меня, там приходят, рассказывают свои новости. И только сейчас очень с большими там фильтрациями всего. Понятное дело, что еще такая проблема, что когда нам всем немного за 30, немного, вот это еще сложнее в разы. Какие подружки новые. Это все очень сложно. Это нужно как-то привыкать к этому всему новому. Это очень сложно. Даже мне. Поэтому я представляю, как тяжело людям, которые не имеют возможности, например, хотя бы общаться так, как я. Но единственное, какой я могу дать совет, надо себя заставлять. Надо заставлять себя. Надо заставлять себя куда-то выходить. Можно прям насильно с кем-то выходить пить кофе. Я не знаю. Там, писать кому-то, да, там своим знакомым, ходить в какие-то группы. Групп различных по интересам очень много в Гданьске, но я никогда особо не принимала участие в этом всем, потому что, правда, мне общения хватает, поэтому
как бы у меня проблем нет. У меня другая проблема, что мне хочется общаться больше с поляками. Не потому, что у меня какие-то там претензии к нашим, нет. Просто мне интересно, мне хочется. И вот только опять же спустя 2 года у меня сейчас появляются клиентки, которые приходят, приносят мне тортики, рассказывают мне про своих парней, какие-то свои новости. Все на польском. Вот, это очень интересно, круто. И, конечно, я бы хотела, чтобы у меня появились какие-то там близкие, не говорю там даже подруги, но хотя бы какие-то близкие, знакомые польки. Было бы классно. Вот. Одно могу сказать, что иммиграция — это очень сложно. Даже для меня, несмотря на то, что я такая вся на позитиве, на желании переезжать. Это все равно очень большая работа над собой. И правильно сказала Настя, моя здесь подружка, что когда мы переехали, мы такую над собой работу проделали, что теперь практически у нас не осталось общения там, откуда мы уехали, потому что мы перепрыгнули, наверное, выше. Хотя бы потому, что нам пришлось начинать все заново. Начинать заново отстраивать свою жизнь, начинать заново жить, заново искать друзей. И поэтому мы как-то шагнули очень сильно вперед. И это не хорошо, не плохо, это как бы факт. Это просто факт, который надо принять. И часто слышишь истории, что все там, ну, там остались какие-то там в другой жизни, можно сказать, твои друзья, которых уже нет. Ну, то есть они есть фактически, но в твоей жизни их уже нет. И, наверное, так у большинства из нас. Но еще, наверное, такой момент, что если ты не справляешься сам, то, наверное, надо просить помощи, потому что на самом деле есть очень сложные ситуации, когда человек сам себя загоняет в угол, он не может найти выхода, ему ничего не мило, он хочет как бы отсюда уехать, ничего не хочет. И ну, просто я вижу, да, ко мне приходят разные девушки, я со всеми разговариваю. И есть моменты, что я понимаю, что там на самом деле очень классная девчонка, но она сама не справляется с этой всей хренью, которая свалилась на ее голову. Это сложно, да. И вот, ну, правда, что я хотела уезжать, я взяла на себя, как бы даже не на мужа своего, на себя риски за себя. То есть я не пыталась на кого-то это все переложить и пыталась искать в этом всем позитив. Наверное, это лучший способ, когда другого выхода нет. Ну, как бы, наверное, так. Потому что сидеть и рассказывать, как все ужасно, и ты хочешь домой, но ты домой не можешь приехать. Просто, наверное, нужно принять ситуацию, я не знаю, как еще что посоветовать. Принять ситуацию и пытаться найти каких-то близких по духу людей. Ну, единственное, что нас тут много, и все там плюс-минус по каким-то одинаковым причинам здесь находятся. Поэтому всегда есть о чем поговорить, есть что обсудить, и просто никто не постучится в вашу закрытую дверь. Нужно двери открывать. Вот. Но опять же, я не буду тут долго разглагольствовать. Все у нас в голове. Если ты хочешь общаться, ты будешь. Если ты хочешь что-то там найти, любовь, найти друзей, ты их найдешь. Это возможно. Это непросто, это очень сложно. Но все возможно. Сейчас вам, кстати, покажу классное место, в которое мы ходили в Сопоте с нашими соседями, друзьями, с Ирой, с Виталией, с их детьми. Классное местечко на шашлыке.
тоже вам немножко там расскажу. Это, правда, было уже, знаете, когда это было? На Пасху. То есть это было несколько недель назад, но у меня этот материал лежит, я должна вам его показать обязательно. Ты тоже? Да. Да, это раз. Мы любим же. Это что? Подожди, Никитос. Это все сырое. Она будет только дымиться. Да, сейчас распалим потом. Сырое. Это не сырое. Ой, я нашел тут. Вот мы сегодня приехали в Сопот. С самого утра заняли место, чтобы пожарить шашлыки. Сейчас покажу вам, какой тут классный есть мангал, но где это, я не скажу. Тогда вот эту вот сейчас будет. Да невозможно. Ну, потом потупить. Вот у нас дети кушают на дереве. А можно Да. еще? Кого? Ну, ты знаешь. Сосисочку? Колбасочку? Угу. Вкусно было? Вроде... О, кошка. Или Вера кошка и маленький ленивец. Вера кошка. Класс. Шашлыки любишь? Нет? Будешь сниматься у меня в ютубе, Вера? Готова? У меня свой есть. Ну какой у тебя, как называется? Про рекламу его. Я не помню. Ну, значит, без рекламы. Ну, я знаю, как видео называется. Давай, говори. Я не помню. Вот так вот называется. Ясно. Ладно, кушай. Я не помню собака. Просто никто не постучится в вашу закрытую дверь. Двери надо открывать. Открывать настежь и приглашать туда людей. Потом кто-то останется, кто-то уйдет, но в результате, по крайней мере, вы будете не одни. В принципе, время все расставляет на свои места. Опять же, хочу сказать, что вот спустя 2 года Гданьск стал моим домом. И, ну, помимо всего этого, язык. Нужно обязательно учить язык. Я об этом говорила уже, наверное, во всех роликах. Но это, не знаю, 50% успеха. Потому что, конечно, когда вы не можете 2 слова связать и предложение составить, даже самое простое, как я. Ну, то есть я простое могу, я со сложными пока не очень. То это еще вдвойне все усложняется. Если у вас еще это все тяжело, эти все моменты переживаете, когда вы еще и не говорите. Ну да, наверное, все-таки первый мой совет — это открывать двери всевозможные. Все-таки пытаться, если у вас нет такой работы, как у меня, то хотя бы куда-то выходить на какие-то встречи по интересам, потому что тут здесь этого очень много. Вот даже я сходила просто покататься на сапе. Одна. И встретила там девочку, с которой сейчас очень близко общаюсь. Ну, то есть, как бы, если вы куда-то ходите, то в любом случае у вас что-то появится. Если вы сидите дома, то нет. И второй мой совет – это учить язык. То есть язык надо учить в любом случае и учить хорошо. То есть, например, того уровня, что у меня сейчас, мне его мало. Очень мало. И мне надо прикладывать еще больше усилий, чтобы учить. То, что я сдала экзамен, это ничего не значит. Результатов, кстати, еще нет. Вот. Нужно учиться разговаривать свободно. Вот как сейчас я говорю, я хочу также говорить по-польски. Но пока этого нет. Вот. Ну, то есть вот так. Верьте в себя и не закрывайтесь, потому что здесь на самом деле добрые люди, которые хотят помочь поляки, хотят помочь наши. То есть я знаю, что если там что-то, я могу много кому позвонить, сказать, что у меня там что-то там такое, и я думаю, что проблемы у меня не будет с поддержкой. Вот, поэтому не бойтесь как-то находить какой-то круг общения. Вот. И будем друг друга поддерживать, все будет хорошо. Шикарное море сегодня, правда?
вот такой небольшой ролик, пока гуляю в этой прекрасной погоде. Уже, конечно, хочется, чтобы было плюс 20, распогодилось, чтобы можно было снять куртки, загорать на пляже, ходить в кафе. Кстати, сегодня я сходила в свою любимую пристань. Сейчас я вам покажу, как я там круто провела время. Вот, смотрите. Вот я сходила сегодня на тренировку и пришла в Сопот пообедать. И не удержалась, заказывала себе кучу еды. Вот. Ну, на этой ноте я хотела бы сказать всем пока. Скоро ждите интервью, крутое интервью с девушкой, которая беременна, к тому же, из Беларуси. Лиза, привет. Вот, так что в ближайшее время будет много нового материала. А пока, до новых встреч, пока.